То тільки з нами в ефірі, хто тільки почав нас дивитися, нагадую, у нас телемарафон до Дня міста Житомира, якому виповнилось 1130 років, і в студії екс-мер Житомира Георгій Боровков. Вітаю вас, пане Георгію. Це, хто? Я думаю, всі пане Георгія знають він з 2002 по 2006, якщо не помиляюсь, ви були Це міським такі, головою. Та? Ну, власне, дивлячись на той час і на теперішній час, наскільки місто от, змінилось? От в святкуванні? От ви вже гуляли, я так розумію, сім'єю по місту. Що скажете? Ну, если говорить о самом городе, то, к сожалению, город изменился не в лучшую сторону. Mm -hmm. что а, что так. а что так? Дело в том, что город это не только центральные его улицы, которые безусловно ремонтируются, приводятся в порядок, высаживаются цветы, а город это больше, в общем-то, окраины mm -hmm. и те парковые зоны, которые к сожалению, в последнее время начали вырезаться дубы в парковой зоне, mm -hmm. вы это знаете. Начали как грибы расти дома на прибрежных зонах, что, в общем-то, категорически запрещено. Я думаю, что с приходом новой власти поднимут эту проблему. И прокуратура займется. Хотя я знаю, что там не только не все так просто. И некоторые работники прокуратуры получили участки не по одному. Поэтому мы будем поднимать эти вопросы. И я думаю, что вместе с вами мы наведем порядок в угу. этом городе. Ну дай бог. Я прошу вас, что Мы поговорим еще про настрой, про все, Потому что у нас есть прямое включение из места. Давайте посмотрим, как святкует Житомир. Триває і зараз поруч зі мною знаходяться Житомиряни. Яким є що сказати на адресу з нагоди свята міста Житомира? Будь ласка, пані Альона, шановне наше місто, шановні Житомиряни, від щирого серця ми хочемо всі привітати вас з нагоди цього свята, побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, процвітання, благополуччя, щоб ми всі жили дружно і мирно. І такого ж свята, щоб нас було завжди, і ще ми хочемо передати привіт нашим нашому чоловікові та всім бійцям 8-го армійського корпусу, 95-ї бригади, які зараз на даний момент захищають наш спокій та допомагають нам створити наше мирне небо, бажаємо їм міцного здоров'я, благополуччя, щоб вони витримали, держалися мужньо і вірно. Слава Україні! Героям слава! Пішне, му щось не. Все. Все. Дякую. Все, все, все класно вийшло. Все. Прапор це взагалі. Красавчик, що взяв його сьогодні? Йому Ой, з картинки треба було уйти. Я Це тільки що були. На Ютубі На ютубі можна буде побачити. Канал Так, є.

есть возможность немножко отвлечься от тех глобальных проблем, которые происходят в нашей стране. А город, конечно же, живет очень интересно. Прежде всего, да, вы, того, с позиции молодых. не Украины молодежь это да, смотри, короче, тебя нужно прошу по городу поздравления Кизина, тебя нужно классные. подтянуть. А там юбочка, Все сейчас. Конечно, есть вот, и вот, немножко э, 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 какая-то какая печаль, какая-то грусть, потому что как бы ты не праздновал, когда ты знаешь, что не закончились те проблемы, которые висят над нами, невозможно полностью отдаться вот тому чувству праздника.

вы знаете, на самом деле все немножко не так. Я выиграл выборы 2006 года и выиграл суды, связанные с тем захватом власти, который произошел в 2006 году. И продолжал судиться. Были назначены выборы, повторные выборы в городе Житомире. И вот тогда было возбуждено уголовное дело персонально против меня. Меня просто выдавили из города Житомира. Мне просто подсказали, чтобы я... Вы знаете, я жил все это время в городе Киеве, Надо с детьми, дети учились в институте, я жил на улице в городской это дом 30, это, это, это город Киев, на третьем этаже, в трёхкомнатной квартире. Приезжал <соединяя> в Штуттумер, а, потому да? что здесь у меня пожилые Таким образом говорить если о том, надо? что я прятался. Нет, я не прятался. Я просто был в изгнании. <соединя> да, какое-то время очень жестко прессовали. А потом просто мне дали понять, чтобы я не появлялся. А когда поменялась власть... Мне просто как бы дали отмашку, что можно э, вернуться. Mm -hmm. И вот я уже здесь, э, в Житомире 4 года и отстаиваю свои права. Конечно же, больше не спорю по выборам мэра шестого года, потому что последний суд был в 2011 году, высший административный суд меня пригласили. Я просто отказался, потому что бессмысленно уже был следующий мэр Дебой и принимать участие в этом фарсе, потому что судиться с системой, просто невозможно. Надо просто с этим смириться. Как вы сейчас... Относительно, относительно вот той проблемы, вы знаете, была совершенно надуманная проблема. Это были хозяйственные споры. И, Но, в общем-то, общем реши, решить этот вопрос было совершенно просто. Когда я получил уголовное дело, ознакомился с ним, и вот после этого мы разобрались, что и кто и как похитил не только имущество, похитил мой бизнес. И вот тогда было по моему заявлению и заявлению Национального банка было возбуждено уголовное дело. По статье 190 мошенничество относительно тех людей, которые на самом деле похитили этот бизнес. Имущество фабрики находится у них до сих пор. И вот этот фарс, как, когда отдельные работники прокуратуры, которые крышевали в то время и продолжают крышевать этот бизнес, я думаю, что вот в ближайшее время это все закончится, потому что давление было очень жесткое. Зараз скажите, Георгий Боровков, есть право криминальности? Вы знаете, Вы чистой, ситуация такая. В одном уголовном деле я являюсь потерпевшей стороной, где, по моему заявлению и заявлению Нацбанка, мы отстаиваем мои интересы и интересы государства. А с другой стороны, по надуманным причинам есть уголовное дело, которое находится в суде, которое по срокам давности давно уже умерло, но тем не менее. Мы не хотим его как бы закрывать. Наоборот, мы отправили дело на доследование, чтобы объединили эти два дела в одно. знаете есть отдельные работники прокуратуры, которые как, как наперсточники, просто манипулируют и так далее. Они отходят от власти. И сейчас я сидя в этой студии заявляю, нет такой проблемы, это проблема надуманная. Я разумею, раз давайте справу далее места. Власть на чем занимаетесь вы, если это не секрет? Вот я знаю, у вас трое детей. У меня четверо чем? детей. У меня четверо. у, меня, у меня четверо детей. Если не секрет, чем они занимаются? Чем они занимаются? Чим вы, ну просто я думаю, людям было У меня младшей дочке 16 лет исполнилось, она учится в лицее. Старшие дети уже работают, закончили институты. Сын закончил нархоз. Ну, дочка продолжает учиться, потому что она, в общем-то, как натура творческая, не могла никак определиться театральная, юридическая, хореографическая и так далее, и в общем-то продолжает вернулась в юридический вуз и продолжает учиться и, и работает одновременно. А старшая дочь, ну, она уже взрослая, совершенно взрослая, то есть ей э, 30 лет, поэтому она работает, она работает в туристической компании, э, и, в общем-то, вот так я жду, а жду вы, уже вы, внуков, а, скажем а, так, да, жду а внуков. Внуки, вы, нет, к сожалению, пока даже предпосылок нет, а есть только а желание а иметь внуков. Я, я разумею, чем вы занимаетесь сейчас? Вы знаете, вот то, чем я занимаюсь, я об этом сказал. Я борюсь с этой системой. Я вот, в общем-то, это, это как раз и есть моя жизнь. То -то, я сказать, думал, что, что Баруков, это... Я, я думаю, ну, практически да, практически да, потому что я отстаиваю свои личные права. Я сейчас отстаиваю права, многих-многих житомирян и жителей Украины, потому что у них аналогичные проблемы. Вот представьте себе, если я успешный бизнесмен, бывший мэр, публичный человек и оказался в такой ситуации и до конца не может решить свой вопрос, долгие-долгие годы это тянется, то как может решать вопрос простой житель нашего? города или, в общем-то, в масштабах всей Украины. Я запрузмую. А мы побачим Георгия Боровкова на гонке мэра, может, Ну, вы опережаете, да? конечно, наwhich... routther... события. Безусловно, я планировал баллотироваться на выборах мэра города Житомира. Я чувствую себя уверенно. У меня хорошая команда. Я не потому, что вот я был тем хорошим мэром. Я был неплохим мэром, не самым худшим, можно сказать, за этот период. Но, по крайней мере, те поздравления, которые приходят ко мне на сайт, и вот с Днем города меня поздравили, несколько общественных организаций поставили как лучшего мэра. Может быть это аванс, но тем не менее этих людей я благодарю за, за ту оценку, которую вот тот аванс, наверное, все-таки, потому что я собираюсь баллотироваться, но выборов мэра в этом году не будет. Это искусственная ситуация. Просто определенные люди для того, чтобы не имея рейтинга, не... Пусть щоб не програти вибори, просто іскусне створили ситуацію, коли вибори в этом году не состоятся. Я зрозумів. І город живе без мера. Так, да, живе, ну на жаль, та живе. І скільки ще буде жити, побачимо. Але власне було б цікаво від колишнього мера, який очолював місто, який щось тут робив, робив те, що ми теж бачили. Тезово, буквально. От що ви вважаєте зараз в місті? Ну, можливо, ви порадили, що робиться не так, і ви б зробили трошки це по-іншому. Вы знаете, просто дать какие-то маленькие рекомендации, какой-то там штришок, что-то под украсить, что-то закрасить так не получится. Угу. Здесь масса кардинальных должно быть изменений. Прежде всего, ну, хотя бы еще во власти на не не, не Вы знаете, начнем с, начнем, начнем с того, что власть стала публичной только лишь благодаря телевидению. И то редко ходит на телевидение. Я, когда был мэром, каждую неделю я был в прямом эфире, отвечал на все вопросы, и вся моя служба, все, неважно это, выходной день или будни, сидели с карандашами и записывали все внимательно, и когда я говорил, только лишь ко мне обращались, и прозвучал какой-то адрес, а уже уже там было записано, я только закончился эфир, звоню, а мне говорят, уже выехала бригада, уже там что-то движется и так далее. И э, у нас не было турникетов э, в городской в администрации, скажем так. Сейчас простые э, житомиряне попасть в мэрию просто не могут. Не могут э, и э, при большом желании туда попасть. То есть открытость власти, это первое, наверное, да? Прежде, я думаю? Всего, прежде всего. Власть должна быть доступна. Дело в том, что э, люди знают только двух людей хорошо в, в стране. Это президента и мэра. Ни народных депутатов, ни губернаторов. Это 100% я согласен с вами. Я когда-то про, простой гражданин, я никого ні, не знал. Я знал вас. Там, помните, Вируша Лученко, а кто там Абсолютно губернатор Поэтому изменилось. они э, хотят пообщаться напрямую с, с мэром. Когда мэр идет по городу пешком на работу, когда он возвращается, когда его можно встретить в маршрутке или там, на велосипедной прогулке, задать ему вопросы. Около моего подъезда всегда э, были люди, и я, в общем-то. Э, если было тяжело мне ответить на эти вопросы, я им просто говорил, когда надо подойти и эти вопросы э, разрешались. По крайней мере, мы контактировали с людьми, сказать, что все вопросы, с которыми к нам обращались, мы все решили, и решить все невозможно. То, что запускалось десятилетиями, некоторые проблемы создавались еще э, при советской власти, и э, взмахом руки просто невозможно это решить. Спасибо вам, что вы пришли, властная. Ну, по традиции, декілька да, слив, витания житомирянам с психиатом. Ну, во-первых, вы задали мне вопрос о моих планах. Да, действительно, я собираюсь баллотироваться на выборах в Верховный Совет, потому что ту позицию, которую я хочу донести не только житомирянам, но и действующей власти, я ее могу донести только будучи публичным человеком. Будучи кандидатом в народные депутаты, я готов рассказать многое то, что должны услышать первые лица mm -hmm. государства. Ну а жетомирянам, конечно же, я хочу всех поздравить с Днем города, пожелать, пожелать прежде всего мирного неба, счастья, личного счастья. І процвітання нашому городу. Дякую вам. Це були теплі слова. І думка думка екс-мера Житомира Георгія Буровкова. Дякую, пане горі, що прийшли. Дай Бог ще побачимось. А зараз Спасибо. у нас ми покажемо, підготували акцію Червоного Христа. Давайте дивитися.